Итак, всем привет, с вами Ларик, и сейчас мы будем играть в Bedwars. Так, поиграем 4 команды по 2 человека. Так, кстати, смотрите, вот все карты, видите? Вот, пишите в комменты, на какой карте вы хотели посмотреть. Так, играю я через телефон, если что. Так, играем мы за пурпур. Сейчас, я сейчас, в первую очередь, надо строить кроватку. Смотри. Так, ладно. Не будем отвлекаться. Расстраиваем. Что-то и моего тиммейта не видать. Может, он вышел. Так, ладно. Покупаем блоки. Еще 32 штуки за 8. Так, там вон уже к центру строится. Ладно, я тоже пошел к центру. Сейчас к центру построимся. Если нас, конечно, там не убьют. Сейчас, может, построить меня встретят еще. На остров прибегут, кровать могут сломать. Тоже такое возможно. Да, не забудьте подписаться на канал, поставить лайки. Все для вас. Вот вчера это... Так, да. Вот вчера я... Видос почему не было? Так, потому что это... Я заходил в Xbox Live. Да, настраивал Bedwars. Там пишите Bedwars хотите. Ну вот, короче. Мы уже подстраиваемся к центру. Кстати, я отсюда выбраться не смогу. Изи. Минус команда. Он был. Так. Минус кровать. Красным, да, я сломал красным. Угу. Так. Угу. Так, значит, сейчас я... Короче, надо еще 4. Еще 3 железа, еще одно. Еще одно железо, ну. Давай. Я верю в тебя. Ё-моё, ты кто? О, это мой тиммейт. Офигеть. Он здесь. Но я думал, я все один. Так, сейчас возьмем блоки. И пойдем-ка мы на центр. Кстати, если наберем... Нет! Если наберем 2 лайка, то я буду строить форт в Майнкрафте. Нормально, это я напал на красных там. Опачки. А кто это у нас здесь ходит? Мое золото лутает. Вообще наглый. Опа. Золото. Хоп. Опа, еще кто-то у нас. Опа, хоп. Да ты что? Да ты меч не хотела дать. Так это твоя... Ох, да ты что? Куда же ты пошел? Я ж тебя догоню. Все. Зря только уходил он от меня. Ему все равно крамтык. Ты чё, наглый? Ты чё, офигел? Слышь, ты чё, наглый, что ли? Самый наглый, да? Вообще наглый. Видали, да? Ни стыда, ни совести вообще. Берет и со спины нападает. Еще алмазный мечик залутал на центре. Пока я ничего возьму в руку. Погнали. Чё, сейчас зачаруемся? Сколько там броник стоит? 15, да? Жалко. Ладно, сейчас зачаруемся на зачарование. Опа, это купим вот это. Раз, два. Голд. Так, пока что. Ага, значит, что мы делаем? Это сюда, это сюда. Так, братан. Опа, серебро, ага. То, что надо. Зачарование. Все. Еще месяц чарую себе. Точно.
Чтобы не забыть, лук куплю. Лук одну золото стоит. Так. Ага. Так. Острота как раз. Вот так. Лук теперь. Мощь. Ну, более-менее. Стоп. Да, показалось, простите. Так, покупаем. Ой, какой покупаем. Собираем серебро. Сейчас я сундук себе возьму. Разные. Сундук. Так. Да, сложим вещи разные. Ну. Вот так. Так. Это тоже не надо. Так, это я выложу. Так. Что, погнали? За золотом? Все, эти красные всех поубивали, порубили всех красных. Вот без вас ни на шагу не сдвинулся. Как я говорил, сейчас будем собирать на алмазную броню. Так. Опа! А ты что здесь делаешь? Опа! Я не хочу, чтобы... Ай-яй-яй! Все, капец мне. Жесть. Быстрей. Так. Понятно все с ним. Ну, бас. Значит, я... Да, понятно. Пока что все окей. Очень наглый. Оборзел. Все, ГГ сейчас. Так, это берем. Кирки. Обратно. Луки, сейчас купим стрелы. 3, 6. Все. Купил я 48 стрелы даже. Кто у меня там синий, да, борзый? Борзый синий. Пошел нападать. Блоки не взял. Так. Ладно, возьмем эти тоже. Пригодятся. Так, значит, синий. Значит, вы напали на меня, да? Сейчас, ребята, поставлю на паузу и включусь, когда достроюсь. Вот это включение, короче, я на аква синих строился. И им кровать сломали. А вон кто тут меня обстреливает. Гад такой. Все, видите, вот какой наглый, смотрите, бежит на меня. Ах ты гад, получай. Пошел, мальчик, пошел отсюда. Пошел. На. Нет. Да почему нет? Вот такой вот конец у нас в Бэдварсе. Да. Всем спасибо за просмотр. И всем пока. Ну, если вы хотите зрелищные видео, то подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Всем спасибо за просмотр и всем пока.